Важные правила монтажа рамы инсталляции. Во-первых, крепим раму инсталляции на высоту 1,20 м, используем уровень. Во-вторых, крепим на твердую пластину, используем только основательные болты. И самое важное правило, ни в коем случае не крепите раму инсталляции на стяжку. Крепим только на плиту перекрытия. Демонтируем стяжку и с помощью анкерных болтов крепим на плиту основания. Многие сантехники вводят в заблуждение, не хотят штребить, не хотят дополнительной работы и уверяют, что с помощью анкерных болтов можно зафиксировать прочно вашу раму инсталляции на стяжке. Не забывайте, рама инсталляции может разрушить вашу стяжку.